привет, дорогие друзья, с вами Клеокрафт, и со мной, так же, как в прошлой серии, Паника! Всем привет! Ладно, и мы решили, что в этой серии мы будем строить что-то одно, и давайте начнем... давайте начнем. Мы продолжаем. Там, короче, я была немного занята, мы были немного заняты, короче. Сейчас давайте жмакаем. И что за... Камин, классно. Так, у нас камин, значит, то есть мы строим один камин, то есть каждый строит камин, и давайте, куда мы будем? Сейчас мы найдем себе, короче, площадку и вернемся. Итак, мы продолжаем. Кстати, кто не видел первую серию, обязательно посмотрите, там я строю вот этот гамак замечательный. Что строит Паника, вы узнаете в той серии. Владика, господи, я себя обожаю. Ладно. Так, мы, кстати, договорились о том, что мы можем пользоваться командами, потому что камин у нас будет большим. А я, например, сейчас сделаю пол, потому что я не могу. Так, если так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну так, примерно 6. Там раз, два, три, четыре, пять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И так просто все делаем. Мы будем пробовать. Не будем это пробовать, потому что сейчас мы это заставим командой. Так, давайте я сейчас своей командой напишу, сделаю все типа расчеты. Так будет, потому что проще. Мне будет проще. Я просто это делаю либо молча, либо еще как-нибудь. Короче, мне неудобно разговаривать. И давайте. Итак, мы продолжаем. Я вот это свела. Мы тут уже очень... Я тут уже... Мы с Паникой теперь очень долго сидим. Я не начинаю возводить стену. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Зачем это вам смотреть, если вам же интересно просто смотреть, как я это все буду ставить, как я это делаю. Вам это интересно? Слава богу, мы договорились пользоваться командами. Просто мы, видимо, знаем, типа, когда это... Иногда вот такие большие. Там поэтому показывать вам, типа, в паузе. Мы сидели в паузе полчаса. Или все, чтобы вы смотрели. Так что давайте лайк, следующая серия выходит. Все правильно, все как всегда. Так. Сколько тут блоков? Раз, два, три. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Многовато добавить вот этот блок, убрать еще. Так. Вот это. И вот здесь как минимум вот эти 3 блока уже не будут использованы, поэтому мы здесь сделаем такую вот бабочку. Просто это надо вручную выводить. Потом просто прорывать это еще больше геморроя. Пусть он здесь вот. Да, вот. Так, что ли? Блин, ну если тут еще нормально продекорировать, то сейчас сделать из
Вот. А, нет, это можно сделать вот так по-другому оформить. Это фигня получается? Я это знаю. Вот, в принципе, я сейчас еще буду делать дымоход. У меня был в планах. Блин, сейчас лучше всего, кстати, сделать костер, только потому что дымоход же надо будет его делать, потом будет сложно делать костер. Смотрите. Угли же, правильно, когда горят, они становятся, ну, типа, они красные. Мы сейчас вот здесь делаем угольки. Вот тут вот такие угольки. Это черные уже перегоревшие типа угольки. Вот так вот будут валяться. И вот еще вот красненькие угольки. Вот, которые сейчас горят. Вот это такие. Сейчас мы будем делать костер. Надо сделать под него основу. Как раз вот на эти угли. Надо их сделать, чтобы потом просто не париться с основой, типа для огня. Его же надо где-то размещать. И это. Поэтому надо сделать вот такую вот основу, где типа угольки лежат. Горят и не горят. Вот такой большой костер. Блин, почему я костром называю? Огонь! Так, вот здесь. Ну, короче, просто. И тут типа вот просто пламя, типа, и просто стекло. Просто по-другому никак не сделаешь, типа. И надо делать такое вот пламя. Это разноцветное или разноцветное? Красное, где-то желтое, где-то оранжевое. Это пламя. Так, да, вот это. Дальше, вот. Пламя такое вот. И ну, такое вот что-то типа делаем. Вот, ну это будет типа пламя у нас. Пламя. Вот, давайте сделаем. Дымоход. Давайте сейчас я быстренько возведу стены. Просто будет быстрее, и где-то разговариваю, сложнее. Такие моменты, но будет какой-то маленький, что больше делать. Хотя бы до высоты 30. Так, сейчас тогда и я возведу и вернусь. Вот, в принципе, я построила. Я там, кстати, еще
тут небольшие декорации сразу сделала, и тут еще сделала освещение, просто потому что ничего не видно. Да, сейчас будет самое сложное, это сделать. Не буду стоить как наша паника. Не хочу просто повторять. Я тут такие вот захоленки. Ну блин, ну прикольно это настроила, если честно. Была прикольная задумка и прикольная идея. Я бы не против такой же построить. Ну блин, ну это просто будет как-то нечестно. Даже. Буду просто такие фигни. Я не знаю, паника обидится на меня, если я сделаю так же, как она. Я не знаю. Просто такое сделать, типа... О, кстати, это прикольная идея. Сделать такой дым, типа, что он идет просто по стене. Не знаю, находит дальше. Это странно. Практически готов. Буду его делать с белым. Хочу. Вот такой вот дым будет. В середине его не будет. Потому что так мне хочется. Для объема добавляют всегда стеклянные панели. Я просто добавлю одного цвета стеклянные панели. Просто чтобы было. Это просто по-дурацки очень выглядит. И что буду делать, если еще по-дурацки. Вот, ну в принципе я готова практически. Только мне сейчас осталось немножко. Такой вот говно, бабочки. Вот так. Делаем просто такую связку. Все, типа,
сейчас просто связку сделаем. Такие вот типа бантик. Вот, ну я готова, в принципе, наверное. Не знаю. Типа я сделала, типа того, что-то сделала. Делает паника и продолжим.